Привет и добро пожаловать на мой канал. Как обычно, с вами Сергей Швидко, и сегодня будет максимально быстрый, короткий и, надеюсь, кому-то полезный и информативный ролик. И в теме этого ролика я бы хотел рассказать о своих настройках камеры Sony A7C, а точнее настройках цветового профиля. Итак, начнем с того, что в камере Sony A7C мне очень понравился профиль S-Log. S-Log 2, если быть точнее. Он очень классно красится и имеет просто, на мой взгляд, офигенный скинтон. Такого скинтона у меня не было ни на Fuji, ни на Panasonic, ну уж тем более на Canon. Но для записи вот таких коротких видосов, каких-то влогов для YouTube я не вижу смысла тратить время на цветокоррекцию. И поэтому я задался целью подобрать настройки Sony A7C, подобрать настройки цветовых профилей, таким образом, чтобы картинка полностью отвечала моим потребностям, чтобы хайлайты были притушены, тени не были провалены, скинтон был идеальный, и вы могли просто отснять материал, закинуть в монтажную программу, быстренько нарезать и отправить на YouTube. Но для меня система Sony довольно-таки в новинку, и когда я залез в цветовые профили, там их аж 10 штук. Эти профили имеют очень гибкие настройки. Даже мне приходилось не раз гуглить, чтобы понять и разобраться, что за что отвечает, потому что там гаммы, изгибы кривых и тому подобное. Все это очень обширно, мудро. В итоге я перепробовал, наверное, все профили, возможно, все. Покрутил всевозможные настройки и все равно не был доволен на 100%. Исходя из роликов с того же самого YouTube, я видел, что на камерах Sony A7S III и на каких крутых кинокамерах есть какой-то классный профиль под названием Cinetone. К сожалению, непонятно по каким причинам его не завезли в мою Sony A7C, и поэтому я начал гуглить и пытаться нарыть какие-то настройки, благо они есть в интернете. Есть видосы на ту тему, как можно очень-очень приближенный нарулить цвет на Sony A7C, но все эти настройки я забил. Картинка довольно-таки неплохая, но при съемках с естественным светом мне показалось все очень ладненько. Но когда я начал пробовать писать вот такой влог, вроде бы с постановочным моим светом, результатом я остался не особо-то доволен. То есть по цветам, по оттенкам, по, опять же, теням было все в порядке, все нормально, а вот с хайлайтами, опять же, какая-то история. Мне кажется, хайлайты, они вообще в целом меня как-то преследуют. И когда я начал писать подобный видос, вот эта часть моего лица была как-то люто пересвечена, и мне приходилось на посте крутить все это руками, выкручивать кривую. И в итоге я начал рыть и пытаться все-таки нарулить тот самый цвет, который нравится именно мне. В итоге я долго искал в интернете какую-то информацию, мало чего находил, и потом в настройках камеры нарыл такую менюшку под названием DRO. DRO — это тот же самый расширенный динамический диапазон, который был у нас в Fuji. Ровным счетом такой же есть и в Sony. Но разница заключается в том, что у Fuji расширенный динамический диапазон, он как бы кривой опускал хайлайты. То здесь расширенный динамический диапазон на камерах Sony, он хайлайты оставляет на своем месте, а тени и средние тона приподнимает кверху. И тут таких уровней аж 5. И в итоге отснятый материал я закинул в DaVinci, и все равно на посте мне приходилось опускать точку белого, приподнимать слегка точку черного, накатывать слегка насыщенности, и тогда для меня был идеальный цвет. Я долго думал, как побороть эту ситуацию, чтобы мне на посте ничего не делать, а вот отснятый материал сразу был годен для YouTube. Я залез в настроечки нейтрального профиля, и в нем я контрастность опустил в -2, а насыщенность добавил +2. И, о чудо, то есть все то изображение, которое вы сейчас видите, отснято полностью в отключенном профиле, снятое в натуральном пресете с небольшими подкрученными настроечками и с расширенным диапазоном DR3.
Что касаемо экспозиции и вообще в целом экспонирования картинки, тут у меня сейчас компенсация экспозиции стоит в минус 1,3. Это та самая оптимальная яркость, которая позволяет мне на посте не крутить ровным счетом ни один ползунок. Поэтому, если вдруг вы будете использовать этот профиль, то ориентируйтесь примерно на эти значения. Вы, конечно, можете поэкспериментировать, поиграться, но для меня оптимальным значением является компенсация экспозиции в минус 1/3. Все эти настроечки я укажу вот здесь. Записывайте, делайте принтскрины, копируйте и пользуйтесь на здоровье. Повторюсь, что эти настройки, опять же, хороши и были протестированы на моей камере Sony A7C. Подойдут ли они на какую-либо другую камеру, мне сказать сложно. Поэтому, если вдруг у вас есть Sony A7 III, к примеру, хотя говорят, что они с Sony A7C совершенно одинаковые, максимум небольшое различие в скинтоне, попробуйте эти настройки и отпишитесь мне в комментарии внизу, либо напишите мне опять же в директ в Инстаграм, мне на самом деле очень интересно. И если взглянуть на скинтон, то мы видим, что он просто идеален. То есть он вот находится в вектор-скопе как раз вот прям вот совершенно в нужной плоскости. С этими настройками получаем просто идеальный Rec 709, ну как будто доведенный до прям идеала по скинтону и по всем другим характеристикам. Ну вот, собственно говоря, и все. Я надеюсь, вам понравился этот ролик. Возможно, кому-то понравятся мои настройки, и он тоже будет их использовать, чему буду я очень рад. Ну а пока я с вами прощаюсь до следующего видео. Пока.